Поэтому еще раз призываем вас оказать... Дорогие боевые побратимы, уважаемый российский народ, мы граждане Украины всех национальностей, участники боевых действий в Афганистане, ветераны всех видов вооруженных сил, обращаемся к вам как к своим братьям. Воины-интернационалисты Украины во все времена были, есть и будут носителями уважительного отношения к россиянам. Среди нас самих есть много русскоговорящих, а также граждан Украины, членов семей которых этнически русские. Мы всегда были сторонниками добрососедских и дружеских отношений с Россией. Сегодня немыслимым образом из-за необдуманных и авантюрных действий некоторых политиков, их непомерных и неадекватных амбиций, мы с вами оказались на пороге братоубийственной войны. Мы требуем от власти Российской Федерации и президента России лично немедленно прекратить эту агрессию. Мы просим всех вас, наших боевых побратимов, ветеранов-афганцев и весь братский народ России повлиять на свое руководство – с тем, чтобы не допустить войны между нашими странами. Нам нечего делить и нет никаких причин воевать между собой. Вместе с тем, со всей ответственностью заявляем, если военная агрессия против нашей страны не будет немедленно остановлена, мы, граждане Украины всех национальностей, участники боевых действий в Афганистане, ветераны всех видов вооруженных сил, выступим единым фронтом с оружием в руках на защиту суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины.